Ассоциация – это некое объединение. Объединение людей, которые причастны к тому, что очень условно называется новым искусством. Новое искусство – это нечто такое, что в самых общих чертах э, достаточно широко присутствует в западном, цивилизованном, скажем так, обществе. И этого очень мало у нас. Более того, к этому условно называемому новому искусству подавляющее большинство испытывает неприязнь, мягко говоря. А тем не менее, зачем-то оно им нужно, и зачем-то оно нужно вообще любому обществу, которое пытается развиваться динамично. Являюсь ли я... Вот меня избрали председателем этой ассоциации, хотя я занимаюсь не только проблемами нового искусства условий для некоммерческих проектов, тех проектов, которые нельзя будет продать, которые ну, в таком широком понимании являются экспериментальными проектами в искусстве. Ну, желательно, конечно, на достаточно высоком уровне о том, что есть потенциал создания артистических проектов достаточно высокого уровня есть у нас такая убежденность, потому что детские художники, ну и не только художники, представляют такие проекты в других городах, в других странах на достаточно высоком уровне, но с помощью других городов и других стран. Желательно, чтобы у нас появилась некая организация, в Одессе, которая смогла бы помочь в реализации таких проектов ну, таким нетрадиционно мыслящим артистам. Жанр телевидения для телевидения, потому что я знаю, что ваше присутствие здесь не случайно, и вы избранные, э, да, вы избраны в управлении вот этой ассоциации, так звуча, звучит ужасно формально, ужасно формально, тем не менее, вот ваши отношения, прогнозы, что вы ожидаете от этой ассоциации и для себя и для Одессы и вообще искусство. Вот для себя я ничего не ожидаю, потому что я вообще принципиально в жизни, когда что-то делаю, я ничего для себя не ожидаю, потому что это самый далекий путь в достижении собственных целей, стараться достичь собственной цели. А для Одессы я ожидаю очень много, потому что, мне кажется, это единственное сейчас формальные формальные я подчеркиваю организации, которая стоит на правильном пути. И положение, положение нового искусства, другого искусства очень проблематично в последнее время. В городе у нас нет нет другого пути, как защищать его самому. Ну а я со своей стороны очень активно собираюсь этим заниматься в телевидении именно, как телевизионщик. И занимались. Спасибо. Осуществляется его правлением... Таково было мнение Веры Алексеевны Великановой. А сейчас своими предположениями с нами поделится Александр Анатольевич Круйков. Дай бог выполнить хотя бы часть поставленных задач. Вот. Поэтому пока особенно пугаться нечему. Создана просто... Как бы формально положено начало созданию структуры. Ну, время покажет, насколько она окажется эффективной. Эта ассоциация призвана каким-то образом структурировать э, ту радикальную часть художественного процесса, которая происходит в нашем городе. Призвана, наконец, э, э, дать возможность тем людям, которые не имеют ее, что-то сделать. Э, э, может быть, откроет возможности привлечь какие-то средства к художественному творчеству одесских художников. Я бы хотел, чтобы ты уточнил термин ⁇ «радикальный», потому что он смысловой термин, потому что ассоциация ⁇ может быть такая ситуация, когда сюда пожелают войти любой желающий, потому что все живущие художники, они все современные художники, все живущие композиторы, музыкальные актеры, певцы, они тоже современные люди. Ну, имеется в виду... Некий такой искусствоведческий термин, искусствоведческое значение термина современное искусство, это то искусство, которое решает актуальные вопросы современного художественного процесса, которое ориентировано на, даже, на работу не столько на рынок вещей, объектов, сколько на рынок идей. Вот. А сегодня есть такое понятие мировая культура, перед ней стоит определенный круг проблем. Вот и часть художников, живущих в нашем городе, пытаются решить часть этих проблем, скажем так.